Приветствуем вас в очередном дайджесте. После просмотра не забудьте поставить лайк и подписаться. Ваша активность помогает нашему каналу. Открывает сегодняшний дайджест Self-Loss, адвенчура, разрабатываемая силами одного человека Александра Гудвина. Да, фраза «игра, разрабатываемая одним человеком» уже стала ругательным мемом. Но поверьте, Александр свое дело знает. Его клавиатуре и мыши принадлежит не одна игра и не две. Автор квеста про робота «Механизм», сюжетно-ориентированной головоломки «Алготика» и телефонной аркады Space Overdrive. Сейчас вовсю работает над новой адвенчурой, которая рассказывает о похождениях доброго старика среди обитателей славянских и исландских мифов. Кому-то из этих обитателей нужна наша помощь, кто-то же напротив нарывается, чтобы ему засветили посохом в глаз. Да, офигенный набалдажник нашего посоха умеет испускать свет, которым и нужно побеждать противников. В остальном же перед нами классическая адвенчура с элементами квеста. Графика минималистична, но приятна. Пейзажи поначалу легко узнаваемы, но потом наш старик забирается в совсем уж необычные места, от которых веет красотой и самопознанием. Александр Гудвин не был бы собой, если бы не наполнил сюжет философскими вопросами и обращениями напрямую к игроку. Ведь Self-Loss в игре — это особенный ритуал, который нужно провести, чтобы исцелить свою душу. Кому, когда и при каких обстоятельствах предстоит исполнить этот ритуал, мы узнаем весной 2021 года, ведь именно на это время назначен релиз. Поговорим об MMORPG. Да, в 2020 году. Звучит странно? А вот разработчики из Dreamside Interactive так не думают и предлагают вашему вниманию Frozen Flame. Компетентно исполненную многопользовательскую экшен-РПГ с элементами выживания. Как следует из описания, игра взяла все лучшее от представителей жанра. Красивая картинка, но не требующая топовой видеокарты есть, боевая система с кучей оружия ближнего боя и перекатами, стрельба из лука, разнообразная магия, прокачка 8 характеристик и огромного количества скиллов тоже есть. И, конечно же, сбор ресурсов и крафт. И все это исполнено на достаточно высоком профессиональном уровне. Игровой мир Замерзшего Пламени поделен на сервера шарды, до 50 человек. Причем игрокам будет доступно создание собственных шардов с довольно гибкой настройкой сложности. Отдельно стоит упомянуть PvP-систему. Персонажи, запившие на спасение мира и развлекающиеся убийством других игроков, не просто получат красную иконку, их тело будет понемногу покрываться визуально видимым проклятием. И чем больше игроков на счету у такого плохиша, тем явственнее это проклятие проступает. Для такого помидора становятся недоступны некоторые квесты и локации, но зато открывается целая ветка новых квестов, как раз ориентированных на PvP. Таким элегантным решением Dreamside Interactive фактически создают отдельную фракцию. Возможность поучаствовать в местных катаклизмах или наоборот стать грозой местных серверов представится уже в конце года, когда игра выйдет в релиз. А для самых нетерпеливых прямо сейчас Dreamside Interactive набирают всех желающих для бета-теста, так что ловите свой шанс. А теперь, любители шут'ем-апов вообще и контры в частности, добро пожаловать в ад. В настоящий техногенный ад игры Boom Blaster от разработчика Big Bread. Именно в таких декорациях вам предстоит отстрел всего и вся в духе старых добрых стрелялок на Денди и Сеге. Если сама контра ушла куда-то не туда, то Boom Blaster ее заветом верен. Особенно той, которая Hard Cops на Сеге, в которой все хотели играть за читерского робота. В Boom Blaster 3 персонажа, у одного много здоровья, второй быстрый, третий чаще стреляет, как и полагается разнообразное оружие и толпы врагов, в которых это оружие разряжается. Уровни, как и в оригинальных хардкопсах, не статичны. На экране постоянно что-то происходит. То мы едем на поезде, то на заднем плане идет какой-то огромный робот, то гора мяса гонится за нами по уровню. Про дизайн врагов нужно сказать отдельно. Большой Хлебушек постарался как следует, чтобы эти сочетания плоти и металла хотелось пристрелить как можно быстрее и на всякий случай сжечь. Релиз состоится буквально на днях. Следующая наша новость придется по вкусу тем, кто не любит много двигать мышкой и любит много читать. В Steam вышла визуальная новелла «4 встречи» от Diada Novels, творческого союза художника, композитора, сценариста и Алексея. А что еще нужно хорошей визуальной новелле? От сценариста сюжет о молодом человеке, который встречает девушку в странном мире, о победах над собой, о сложных выборах и концовках, к которым они могут привести. От художника потрясающей красоты акварельные арты. От композитора музыка, создающая атмосферу и погружающая в историю. И от Алексея сбор этих замечательных компонентов в визуальную новеллу, которую стоит пройти. Релиз состоится 29 июля.
А сейчас внимание всем обладателям усатой мордочки, шерстяного пузика и шикарных полосок на хвосте. Wanted Raccoon. Игра ни за что не поверите про кого. Доросла до стадии бета-теста и предлагает всем желающим почувствовать себя в шкуре енота. Если вы захотите стать енотом с желанием отомстить этим бесшерстным двуногим, то к вашим услугам полностью открытый мир с практически неограниченными возможностями. Взламывайте замки быстрее, чем Гаррет. Проникайте в дома незаметнее, чем Сэм Фишер, устраивайте несчастные случаи аккуратнее, чем агенты 47. И катайтесь на скейте лучше Тони Хока. И покажите уже этим двуногим, кто настоящий хозяин Енотограда. Симулятор козла не нужен, да здравствуют еноты. Енотоград откроет границы для всех желающих енотов уже в конце этого года. Подписывайтесь на наш канал и группу ВКонтакте, непременно ставьте лайк этому видео и не забудьте включить уведомления, чтобы всегда оставаться в курсе последних новостей отечественной игровой индустрии. И ни в коем случае не болейте. До встречи!